Вандалы на этом видео даже не заметили, что их снимает камера наружного наблюдения. На кадрах видно, как один из них залезает на забор и сносит ледовую фигуру возле одной из частных клиник. Второй при этом снимает все на камеру мобильного телефона. Такие поступков назвать нельзя. Так просто отпускать тоже нельзя. Дело прокуратура не возбуждает, они этим заниматься не будут. Сейчас все, что осталось от скульптуры, до сих пор лежит нетронутым. Ее хозяева надеются найти преступников. Ущерб они оценивают 85 тысяч рублей. В настоящий момент руководство клиники пытается добиться каких-либо действий со стороны правоохранительных органов, по словам которых такое имущество, как лед, не представляет ценности, не беря во внимание затрат на изготовление этих скульптур, а также работу скульптора. Еще одной жертвой вандалов стала елка, которая была установлена в автодорожном округе. Символ праздника не успел простоять и до конца новогодних выходных. Факт вандализма был обнаружен при объезде руководства управы. По их словам, автодорожный округ страдает от рук вандалов не первый раз. Это далеко тоже не единственный случай. На улице Чкалова у нас были установлены обезьяна, Дед Мороз, Снегурочка, обезьяну разломали. А жители Вилюйска отметились массовыми беспорядками. Драку сняли на мобильный телефон и распространили в мессенджеры WhatsApp. Полицейские заметили потасовку во время патрулирования и пресекли ее. Личности всех участников были установлены. Более серьезные преступления были совершены в двух других районах республики. В Усть-Алданском Улусе от полицейских попытались скрыться наркоманы, которые употребили психотропные вещества за рулем. Далеко уехать им не удалось. Водитель не справился с управлением, и автомобиль вылетел в кювет. Изъятый наркотик направлен на экспертизу, после которой будет принято процессуальное решение. В Нерюнгринском же районе якутянин был пойман при попытке провести наркотики из Амурской области. Его задержали на посту ГАИ на автодороге Лена при проверке документов. Поведение пассажира вызвало подозрение у инспекторов ДПС, поэтому было принято решение досмотреть данное транспортное средство. Впрочем, среди некоторых наркоманов нашлись люди, которые решили избавиться от зависимости. За время новогодних праздников в якутский наркодиспансер обратилось 55 человек, не считая тех, кого направили по решению суда. Валерий Бояркин, Ларион Федоров, Максим Бурцев, Вести.